Взяла чайную ложечку с горочкой, вот этот такой порошочек. Сейчас покажу. Ага. Можно в день 1-2 раза. И сейчас размешаем. Лучше, конечно, каким-нибудь шейкером размешивать. Придется размешивать долго. Вот так смотрится. Есть крупинки. Но я недавно показывала вам, рассказывала как раз, а сейчас вот растворяю для себя, и сейчас я это буду пить. 150-200 грамм воды. Но я беру комнатную температуру. В горячей воде не надо разводить. И почти как кисель. Видите? Пьется очень хорошо. Я бы не сказала, что это противно. Она просто безвкусная. Но вот есть какой-то легкий, нейтральный вкус.